Такой запах сразу идет. Вкусненький. Угу. Только тяжело держать. Тяжело держать. Лавашик с сосисками. Классно выезжать на дачу вот так вот. В камине сделать сосисок, лавашек. Я не знаю, кто-то вообще делает так в каминах. Может, кто и шашлыки делает. Правда, надо выдержать, чтобы были угли, чтобы не пожечь мясо. Ну да, это будет вкусно.